Добрый день. Я бы хотела рассказать сегодня о нашем первом спонсорстве, компании Fly. Как В первую очередь хочу рассказать, на каком этапе была наша компания, позиция компании, что мы хотели изменить и с какими проблемами мы столкнулись. Мнение потребителей о нашем продуктовом портфеле было то, что Fly производит бабушка фон, а стандартные обычные звонилки, мобильные телефоны, вот. Мы хотели объяснить, что у нас есть не только, смартфон, не только такие устройства, у нас есть еще высокотехнологичные продукты, смартфоны и планшеты. Второй момент – это у людей четкая ассоциация: если низкая цена, то это значит низкое качество. Мы хотели изменить эти показатели и еще Хочу показать ситуацию на рынке. Это наши продажи в смартфонах, то есть 2013 год и начало 2014 года. В начале 2013 года у нас доля начала расти, но за период, с которым мы сравниваем, это март-июль, доля была в среднем 3-3,5-4%. Далее расскажу о результатах, которые нам, принесло нам спонсорство. Какие у нас были основные цели? Это первое повысить продажи смартфонов, второе увеличить долю наших смартфонов и запустить продажи планшетов, так как планшеты на рынке Украины появились только в январе месяце 2014 года. Ну и, конечно же, изменить отношение к бренду. Основным месседжем у нас было доверие до якости. Мы пытались донести нашему потребителю, что компания дает два года гарантии. Это собственное доверие к собственному качеству. Это качество, доказанное уже временем, так как на рынке компания FLAS 2003 года, то есть более 10 лет. Следующее, я вкратце покажу наш отчетный фильм нашего спонсорства. Моє життя неможливе без сучасних технологій. Fly. Моє життя довіра до якості. Дві тисячі чотирнадцятий рік. Шостий сезон головного шоу України. Ви готові. Сезон, який став справжнім перезавантаженням. Судці були сюрпризів. Першим на... з ним стали Вазма. нові судді проекту. Чемпіон Європи. Гордість українського боксу В'ячеслав Узілков. Легендарний шеф кухар Зірка шоу Мастер шеф Ектор Хіменес Браво! Разом з безмінними Ігорем Контрафітном та славою Фроловою вони пильно спостерігали за кожним учасником, які цього року представляли не лише Україну, але й десятки країн всього світу. Росія. <плес> Казахстан. А! Okay. Ця бійка за титул головного таланта стала по справжньому інтернаціональною та як ніколи запеклою. Незабутні враження та сенсаційні відкриття разом зі спонсором шоу Fly. Fly. Довіра до якості. Аби підкорити серця наших суддів та глядачів, учасники були ладні на все. Вони вражали вау. Шукували Мар! та дивували. Аж доки судді не обрали сотні кращих, сорок найобдарованніших. Вы в прямом эфире. <плодить роль> до до трети. <demostra> <enas noch> Я так понимаю, что уже вкратце суть проекта э, понятна. Хочу дополнить, что нам было сложно в конце тринадцатого года э, и боротьба с ответственной головного таланта краины набула новых обосед. Мы использовали максимально эмоциональные моменты для проявления интеграции продукта. Хотела сказать, что для нас было сложно в конце 2013 -го года, всем известно, что у всех планы рушились, которые были. Подготовлены, поэтому нам, перед нами стояла задача выбрать самый оптимальный и эффективный способ продвижения нашей продукции. Поэтому мы считаем, что спонсорство как раз это то, что помогло нам достичь результатов. И вкратце, что проект был не только ТВ-часть, были разные коммуникации, это был и Digital, и BTL, и PR. Это краткое описание наших проявлений. Был брендинг. Опять же, выбирались очень серьезно. Подход был к персонажам, которые показывали флайт, так как мы хотели максимально показать эмоции. Диджитал-поддержка в соцсетях, в соцсети, это была викторина на сайте СТБ. Наши BTL-активности, которые мы проводили на, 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 перед прямыми эфирами. Так, так. И, наконец-то, информация о на, эффективности проекта. Здесь в первую очередь сравнение 2013 год и 2014 год, период проведения проекта. Это март, апрель, май, июнь, а июль уже у нас действовал по остаточному принципу. То есть голубым, более светлым, синим видно результаты 2013 года и вот темно-синий это 2014 год. То есть в некоторых случаях у нас рост был в три раза. И вот уже под конец проекта это было в два раза. Для нас это достаточно серьезные показатели. В принципе, если брать в цифрах, в количественном показателе, то за этот период с марта по июль 2013 года было продано около 50 тысяч единиц. И в 2014 году это уже было около 170 кей, что значит 340% рост продаж за этот период. Что касается второй нашей цели и задачи, это старт продаж планшета Fly. В феврале начался бизнес. В марте мы уже появились, хочу напомнить, что мы, проект стартовал с марта месяца, с начала марта. В марте мы уже появились, мы стали видны в отчетах GFK. И в апреле уже следующий месяц это 6,8%. Это достаточно, это очень серьезный показатель. Мы добились, и результаты нас очень радуют. Что касается нашей доли в ТВ-пространстве, за этот период в общем у нас было около 17%, это прямая реклама спонсорства. И если брать отдельно категорию спонсорства, это преимущественное большинство, это 41,5%. То есть и в общей, в общей сложности у нас более 5 миллионов человек охват. При социальных сетях я не буду останавливаться на точечных показателях. Просто здесь видно по э, графиках, насколько за период проекта увеличилась э, вовлеченность, прирост пользователей, э, комментарии и тому подобное. То есть могу сказать, что для компании Fly, э, как для любой... Э, не сильно известной компании спонсорство является самым оптимальным способом донесения информации с точки зрения интеграции продукта, объяснения потребителям, как, как, он, как этот продукт будет, будет вливаться в их жизнь. Плюс сейчас у нас тоже очень сложный рынок, у нас большая конкуренция в нашем ценовом сегменте, и на данный момент у нас уже по показателям августа мы в категории смартфоны являемся на третьем месте. То есть это достаточно хорошие цифры, и самое главное, благодаря спонсорству, это стабильные цифры. В принципе, я думаю что, думаю, что могу советовать с точки зрения партнера, клиента, что спонсорство это на данный момент, как для нас, мы смотрели и прямую рекламу, мы смотрели и спонсорство. И можем сказать, что в нашем случае, если у вас не сильно, если у вас есть ограничения в бюджетах, то спонсорство более эффективно и практично. Нет, мы уже его да. Спасибо, Марина. У нас есть вопрос. Вопрос о студии. Какая сейчас доля рынка Fly, как она выросла в июле 2014 года и что сейчас по состоянию на октябрь? Сейчас на данный момент у нас есть данные, к сожалению, пока что только за август, так как живкие данные по немножко с опозданием э, приносят. на август у нас доля 12,1% рынков в смартфонах. И касательно октября, э, сейчас сложная достаточная ситуация. Это касается, э, наверное, всего э, бизнеса, который связан с импортом. Мы стараемся, как компания, мы стараемся не повышать цены нашим конечным потребителям. Для нас это очень важно. Мы регулируем эту цену за счет... За счет нашей маржи, за счет кооперации с заводами-производителями и, конечно же, за счет маркетинга, с той точки зрения, что мы выбираем наиболее эффективные и менее затратные способы продвижения продукта. Марина, у нас еще есть несколько вопросов. Ваша презентация вызвала шквал обсуждений. Первый вопрос. Как поменялось восприятие бренда как бабушка фон? На самом деле мы это оцениваем с точки зрения… Вот, первый показатель – это повышение продаж. То есть самый такой конкретный, понятный. Мы делали исследования фокус-групп, и сейчас уже ближе к тому времени, ближе вот у нас в октябре и в ноябре будут, будет лонч новых продуктов, более высокотехнологичных. И мы сейчас видим их оживленный интерес к ним. И еще, кстати, хотела бы добавить, что в следующем году, в следующем сезоне мы с радостью продолжим нашу добрую традицию и будем дальше продолжать быть спонсорами «Украина. Моя талант». Отлично. И еще один вопрос. Почему вы считаете, что добились бы худших результатов при помощи прямой рекламы? На самом деле я, наверное, не могу так конкретно сформулировать, что это хуже результаты должны были быть. Но в нашем случае нам нужно было повышать не бренд awareness нам нужно было повышать знания людей о продукте. И спонсорство как раз вот показывало, повторюсь, показывала продукт в использовании. То есть было, в ролике были видны моменты, когда использовался и секундомер, и таймер, Таймер то же самое, и фотокамера, и интернет серфинг То есть э, все использовалось, поэтому э, в ролике ТВ рекламы, в прямой, э, прямой рекламе, рекламе, это все объединить очень сложно. И, э, как известно, нужно минимум э, проект делать 2-3 месяца. Э, также с точки зрения инвестиций, спонсорство нам принесло намного, намного больший результат. Если бы это была прямая реклама на этот же бюджет, я думаю, она была бы очень короткой. Окей, okay, понятно. <laughs> Спасибо большое, Марина. Давайте поблагодарим Спасибо. нашего спикера.